Ребята, всех приветствую на своем канале. Сегодня хочу показать причину скрипа в передней подвеске на автомобиле Hyundai Accent. Это передняя правая шаровая. Как мы видим, у нас здесь порвался пыльник. Стала попадать грязь, влага. Здесь мы видим подтеки. И, к сожалению, эта шаровая начала скрипеть. В сырую погоду скрип пропадает, в сухую погоду скрип опять появляется. Давайте покажу, какой скрип появился на этом автомобиле. Как мы видим, это последствия порванного пыльника, который порвался у нас на шаровой. К сожалению, здесь только можно обойтись заменой шаровой. В принципе, я думаю, если кто-то столкнулся с такой же проблемой, возможно, у вас дело в шаровой, либо в рулевом наконечнике, где у вас порвался пыльник, там и может происходить такой скрип. В принципе, я думаю, на этом все. Если кому-то был интересен мой видеоролик, также можете подписываться, ставить лайки. Всем пока, до новых встреч!